Всем здорово! Сегодня я вам покажу, как правильно развести костер со своим другом. Человеком-ба. Сегодня у нас коллаб. Сегодня получается вот такой у нас пока что маленький костерчик. Ну и дальше, в принципе, вы знаете. Ссылку на его канал YouTube я оставлю в описании. Так, ну допустим, он у нас сейчас догорит. Подожди, я лучше через обычное видео сделаю, потому что так дольше будет. Я тоже так делаю. А я делаю через YouTube. Сейчас мы, получается, ну сейчас он типа потух, да? У вас был какой-то костерчик до этого видео, и он потух. Допустим, первый. Что нам нужно? Это зажигалка или спичка? Берем спичку. Берем спичку. Сейчас. Вот, спичка. Сейчас. Вот так поджигаем. Сверху или снизу. Вот так кладем. И ждем. Итак, зажигаем. Пока что. Это, конечно, может и не с первого раза. Или можно подуть. Но это если у вас был уже разведен. Да. А так спичками только. Или зажигал. Нужно побольше сухой травы. Туда. Итак, сейчас мы, получается, будем поджигать. Я с противогазом заранее. Так, во, загорелось. И вот так вот. Нужно, во-первых, для костра побольше сухой травы и палок сухих, чтобы лучше разгоралось. Так, но это не наша тема. Так, и вдыхаем. Тут можно курить. Вот, смотрите. У нас вот так. Вот у нас он, допустим, все. Блин. Ну, то есть есть дым. Не загорает. Не трать спичку. Отстой. Ну, вот. Вы поняли, короче. Всем пока. И ждите следующего видео. Пока.